Друзья, сегодня я расскажу вам про город улыбающихся людей. Город, в котором мы оказались волею судьбы и благодаря нашим братьям-казахам. И я хочу сказать, что всего несколько лет назад я даже представить не мог, что когда-нибудь я буду сидеть в небольшом ресторане на берегу Средиземного моря, смотреть на море и писать этот сценарий. Удивительно, как Алания, забегая вперед скажу, что это настоящий райский уголок, город счастья, стала местом, где люди самых разных стран, уставшие от всего, чего только можно, намучившись, приезжают и находят себя, находят спокойствие и жизненное равновесие, реализуют себя. У некоторых открываются творческие начала, у кого-то они разыгрываются с новой силой. В общем, Алания – это место, которое дает возможность каждому жить счастливой жизнью. И, наверное, поэтому многие с легкой руки мэра города Адема Мурата Бея называют этот прекрасный город на берегу Средиземного моря городом улыбающихся людей. И это стопроцентная правда, что я сегодня вам, друзья, и докажу в нашем сегодняшнем фильме. Благодаря теплому Средиземному морю, а также защищающим от северных холодных ветров Таврским горам, Алания – самый теплый крупный город Турции. Среднегодовая температура составляет плюс 20 градусов Цельсия. Климат Алании субтропический, с чертами тропического. Зима дождливая, а лето очень жаркое и длительное. Так же, как в Анталии, влажность воздуха довольно высока, и круглый год составляет 60-65%. Самым теплым месяцем является август. Летом осадки бывают реже, чем зимой, хотя продолжительных засух здесь не бывает. Благодаря очень теплому климату в Алании можно культивировать растения, которые в диком виде растут в субэкваториальном и даже экваториальном климате. Вообще, я был в разных городах Турции, но Алания отличается от других мест. Я, правда, не был еще в Стамбуле, но Алания – это очень компактный, приятный для жизни город. Тут есть люди и из России, из Беларуси, Украины, есть те, кто приехал из Германии, люди, которые 30 лет назад уехали из России или из Казахстана в Германию, теперь возвращаются в Турцию жить поближе к морю, на солнце. Интересно, что в первую очередь кажется, что именно климат – это и есть тот самый решающий фактор, на который люди ориентируются, когда решаются переезжать в Аланию. Но на самом деле это не совсем так. И, наверное, лучше будет, если о городе расскажет сам мэр города, Адем Мурат Бей. Мне посчастливилось с ним встретиться во время моего первого визита в Аланию. И даже так получилось, что Адем Мурат вручил Алга Петербург ключ от крепости, что было очень приятно и неожиданно. Alanya'nın geleceğini şöyle en kısa ifadeyle gülen insanların çok olduğu bir şehir. Ben şunu söyleyeyim, biliyorsunuz ki Alanya'da şu anda 100'ün üzerinde devletten insan yaşıyor, 36 bin yerleşik yabancı yaşıyor. Yabancıların da şu anda 60 bine yaklaştı mülkiyetleri, tapuları var burada, mülkiyetleri var. Biz burası önce biliyorsunuz Almanlar, İskandinav ülkeleri vardı, yine de varlar. Onunla birlikte Ruslar ve Kazakistanlar şu anda en fazla ikametgah alan Ruslardan sonra Kazakistan oldu. Almanlar, Kazaklar var. Üçüncü oldu ama Kazaklar şu anda sürekli konut alıyor, sürekli
ne bileyim buraya yerleşiyorlar, ikametgah harlıyorlar ve Kazaklar şu anda ikinciliği zorluyorlar. Ruslara yaklaşmaya çalışıyorlar. Bu da biraz önce dediğim gibi burasının coğrafyası çok güzel, iklimi çok güzel. Artı burada yaşam standartları dünyada ne isterseniz var. Dinlenmek için de, eğlenmek için de, tatilinizi yapmak için de, hayatı yaşamak için de. Coğrafya çok güzel bir şey. Tarih var, doğa var, kültür var. Bir de burada insana saygı var. Ve dünyanın en huzurlu, en güvenli, en mutlu yerlerinden birisi. Çok güvenli bir yeri. А вообще я раньше думал, что мэр города, он должен быть обязательно суровый, злой, и часто даже бывает, что в некоторых странах охрана у мэра такая, что на расстоянии километра не подойти. Но Адем Мурат Бей исключительный человек. Когда мы ждали встречи с ним, он весь день принимал людей, выслушивал их проблемы. Кроме этого, он регулярно участвует в мероприятиях, которые организуют жители Алании. И мне показалось, что он с особым отношением относится и к тем, кто приезжает в его город из других стран. Он сильно помог открытию парка и мемориала Абая в Алании, регулярно посещает мероприятия, которые организовывают жители, которые решили связать свою жизнь с Турцией. Ben belediye başkanıyım. Yazları 1 milyon üzerinde nüfusumuz var. Gördüğünüz gibi yalnız başına geceli gündüzlü korumasız 24 saat ailemle geçiren, 24 saatim işimle geçiren ve her yerde yalnız başına dolaşabiliyorum. Görüyorsunuzdur da ben hiçbir zaman korumayla bile gezmem. Yani şunu söylemek istiyorum. Biz de yerel halkta bundan mutluyuz. Hem kendi adıma hem de yerel halkın adına bu farklı dillerden, dinlerden, medeniyetlerden olan insanlarla yaşamaktan son derece mutluyuz. Biz de keyif alıyoruz. Bizim örf, adetlerimiz, kültürlerimiz de birbirimize yakın. Onun için bütün Kazakları, bütün dünyanın bütün ülkelerindeki yaşayan insanlarımızı da burada görmek isteriz. Казахи, я когда разговариваю с казахами, они объясняют, что, говорит, мы братья, которые остались, и этот конину едим, говорит, а вы, братья, сели на коня и поехали, и вы не едите. Так объясняли мне, говорит. Поэтому мы, говорит, братья, поэтому вы близки к нам, говорит. Вообще, конечно, сразу видно, что если в городе есть хозяин, то город будет в порядке. А если есть такой хозяин, как Адем Мурат, то тогда ваш город будет городом улыбающихся людей. Надо сильно любить и уважать жителей города, чтобы охранять свою территорию от несметного количества желающих строить загрязняющие экологию заводы или производства. И вы представьте, Алания до сих пор остается одним из самых экологически чистых городов планеты Земля. Во всем мире, кто улыбается, все будут собираться здесь. Hedefimiz de hep o. И наша цель это. Отлично, очень хорошо. Ben en çok ben gülerdim. Üstad da en az benim kadar gülüyor. Я думал, что я постоянно улыбаюсь, оказывается, ты тоже улыбчивый, говорит. Это здесь такая аура, здесь невозможно. Buranın aurası bana öyle diyor, tasir etti diyor. Etkilemiş. Очень хорошо. Я думаю, чтобы еще лучше разобраться в том, почему же люди приезжают сюда жить, обязательно нужно спросить у тех, кто уже освоился здесь и может поделиться своей историей. Например, наш друг-художник Нурлан Ахметов. Он живет сразу в 2 странах. И удивительно, что именно в Турции у него открывается творческий порыв. Мы познакомились с ним во время концерта Димаша в Астане в 2019 году. И уже тогда он поразил нас своим талантом. А в дальнейшем он рисовал картины для многих, с кем нам посчастливилось познакомиться во время нашего визита в Казахстан в 2021 году. А самое интересное, что в Турции у Нурлана Ахметова особая роль. Он связующее звено между всей творческой, научной интеллигенцией. Он объединяет людей, которые живут или приезжают в Аланию на отдых. А таких людей тут очень много. Например, семья сенатора Асхата Сайпиевича регулярно проводит часть времени в году в Алании, чтобы набраться солнечного света и сил. Вот в Санкт-Петербурге есть недалеко от Санкт-Петербурга такое местечко, называется Комарово. Может, слышали песню «На недельку до второго»? Да. И там вот проживали и отдыхали такие вот деятели культуры, как Анна Ахматова,
очень много композиторов, ученых. У меня складывается ощущение, что Алания – это казахская Комарова. Да, я как-то раньше и не подозревал об этом, но приехав сюда, я узнал, что действительно здесь чувствуешь себя как у себя дома, как на родине. Те же самые казахи, те же самые, скажем, другие национальности, русские, встречаются и местные уйгуры, турки, узбеки. Вот, беседуешь с ними. И здесь единственное отличие, что жарко, конечно, по сравнению с нашими землями, с нашей родиной. Но здесь, в общем-то, хорошо. И чувствуют здесь себя все, в общем-то, свободно. Свободно, можно даже сказать, вольно, что ли, как-то. Вольно не в том плане, все, что угодно можно делать, а вот как-то дышится свободнее здесь. И очень безопасно, я так понял, очень безопасно. Мы и вечерами, и ночью прогуливались, когда прохладно. И такое, знаете, мирная жизнь, улыбчивые люди. Вот. Очень приятно, приветливый очень народ здесь живет. Кстати, история Асхата Сайпиевича удивительная. Он прошел путь от простого монтажника до сенатора. И это очень непростой путь. Кстати, есть еще один человек с невероятной историей, с которым мне удалось повстречаться в Алании. И даже больше, мы умудрились с Тулигеном Мухамеджановичем буквально за 3 дня познакомиться и снять невероятный большой фильм «Откровения маэстро». Более того, Тулиген Ага открыл для меня мир музыки и привил возможность понимать, чувствовать отличия настоящей музыки, настоящего искусства от музыки, которая, конечно, тоже очень нужна, очень востребована, но, к сожалению, не сможет оставить бесследный след в истории. К сожалению, в первый мой визит у меня не хватило времени, чтобы снять фильм про еще один бриллиант Казахстана, прекрасную, легендарную Нуржамалу Синбаеву. Но надеюсь, что теперь, когда моя жизнь связана с Аланией, жизнь предоставит мне такой шанс. Кстати, творческая аура Средиземного моря распространяется не только на взрослых, но и на детей. В Алании нам удалось познакомиться с прекрасной девочкой, которую зовут Амира. Ей всего 4 года, но она уже поет песни Абая. И удивительно, что она начала петь «Казымның карасы» раньше, чем заговорила. На самом деле я начинаю понимать, почему у творческих людей здесь просыпается муза. Почему дети, взрослые, все поют, рисуют, пишут музыку. Мне кажется, что это становится следствием того, что тут люди освобождаются от сложностей и попадают в изолированное от плохих новостей, проблем место, с невероятной теплой, доброй аурой, и у людей открывается совсем другой взгляд на жизнь. И естественным проявлением таких изменений становится желание высказаться и показать себя всему миру. Вообще, в Алании удивительная атмосфера. Обычно говорят, что секрет счастливой жизни – это сочетание сразу нескольких факторов. Конечно, очень большую роль играет климат, но еще важнее, на мой взгляд, влияют люди, которые любят то место, где они живут, которые хотят, чтобы другим людям вокруг тоже было хорошо. Часто можно услышать, что главное – это не красоты, не архитектура. Главное – это люди, которые живут рядом. Сейчас наш мир меняется, и мы перестаем быть жителями одной страны. Мы становимся жителями мира. Смывается граница между странами, и я уверен, что скоро мы и наши дети будем иметь полную свободу выбора именно того места для жизни, где человек будет чувствовать себя максимально комфортно, где он будет просыпаться желанием жить, творить, любить себя и других людей вокруг себя. И, кстати, герои моего фильма уже такой выбор сделали.